Итак, продолжаем строить этот приставной столик. Переместимся на эту часть, ножку, и если зумирую на нее, вы видите, что боковые ножки имеют такие красивые маленькие резные медальоны, а также простые круглые опоры под собой. Я уже добавил эти опоры боковых ножек к текущей сцене в файле 0404 Start, если хотите следовать за мной. И здесь есть такая закругленная форма, которая поднимается вверх, и можем увидеть с другого ракурса, что на другом конце ножки находится такой же круглый медальон. Рассмотрим, что будет лучшим подходом для начала создания общей формы ножки. Я собираюсь начать с медальона. Здесь есть круглая форма, из которой можно будет выдавить другие круглые формы, а затем выяснить, как поместить сюда конец боковой ножки. Перейду на вид слева, и нужно узнать, каковы размеры всего этого. Я предварительно нарисовал упрощенный эскиз формы этой загнутой части ножки, глядя на ее изображение в перспективе, так что помещу его в Image Plane, чтобы понимать общие очертания и размеры. Итак, здесь на виде слева кликаю на Image Plane и перехожу к файлам упражнений Maya Project, Source Images, и в 4 главе есть этот файл LegShape.jpg, который применяю здесь как референсное изображение. Image Plane удобны тем, что можем их перемещать, масштабировать и размещать как нужно на сцене, как и любые другие объекты. Давайте вернемся к перспективному представлению, и вы видите, что на самом деле эта плоскость находится далеко позади нашего объекта моделирования. Так что просто перемещаю ее непосредственно за объект и возвращаюсь в вид слева. Прохожу ближе и начинаю уточнять масштаб, поворот и место референсного изображения, пока не получаю что-то вроде этого. Так должно быть удобно для того, что хотим создать здесь. И опять же, это будет просто референсом, чтобы помочь в процессе моделирования ножки. Далее снова начну с примитива Polygon Disk. Создаю его в сцене, перемещаю и вращаю на 90 градусов относительно оси Z. Перехожу сюда вниз к полидиску и под значением радиуса начинаю его масштабирование на увеличение, сверяясь с референсным изображением. Я не хочу масштабировать его вплотную к краям этой части, потому что на самом деле собираемся сначала создать эту общую форму, а затем выдавить. Я думаю, что радиус, равный 2, здесь будет почти идеальным, а затем изменю тип, число сторон и subdivisions. Итак, если посчитаем лепестки формы цветка, их здесь 8, поэтому добавлю в параметр sides числа сторон 16. Изменяю Subdivisions на 2 и Subdivision Mode от круга Cycle к крышкам Caps. Таким образом, 16 сторон — это то, что поможет создать такие цветочные формы. И мне нравится иметь дополнительные крышки только для того, чтобы сразу получить уже готовые петли ребер, что несколько облегчает работу. Далее выбираю эту первую внутреннюю петлю ребер и расширяю ее, что на самом деле станет этим кольцом здесь. Эту следующую петлю ребер масштабирую внутрь, это будет область центра цветка. И также создам еще одну крайнюю петлю ребер, чтобы затем можно было получить ширину каждого из этих цветочных лепестков. Далее перехожу к Modeling Toolkit Multicut и помещаю эту петлю на место таким образом. Следующая вещь, которую собираюсь сделать, такую своеобразную форму, которую должен иметь цветок. Но чтобы начать выдавливать ее, сейчас такой возможности нет. Так что буду использовать инструмент Multicut, начиная с этой центральной линии здесь, и просто начинаю нарезать им треугольники на всем протяжении по кругу. Итак, вот 1, 2, 3, и можно просто продолжать строить эту форму. При этом не нужно закрывать инструмент после каждого клика. Multicut на самом деле довольно гибкий инструмент, когда создаем такие типы подразделений. И в итоге, когда закрываем это, начинаем видеть такую цветочную форму, по крайней мере в петлях ребер, которые имеем здесь. Теперь нужно начать экструдирование этих поверхностей. Перейдем к перспективному представлению, нажимаю клавишу F и перехожу в режим объекта. Первая часть, которую собираюсь выдавить, это поверхность такой круглой центральной части цветка.
Просто вытяну ее, а затем следующей частью будут эти отдельные лепестки. Я не смогу сделать это все одновременно за один раз, потому что каждый лепесток состоит из 4 определенных поверхностей. Выбираю первым шагом нужные 4, нажимаю Extrude, вытягиваю на глаз толщину или Local Translate и также назначаю Offset, смещение, в 0,1. Я не мог выбрать все эти поверхности и отключить их удержание вместе, потому что это сработало бы здесь на этих 4 промежуточных лепестках. Так что нужно было сначала сделать отдельно 4 лепестка в том первом шаге. А затем снова смещение 0,1. Нажимаю 3 и видите форму, которую начинаем создавать здесь. Следующая вещь, которую собираемся сделать, добавить одну дополнительную петлю ребер к этому внешнему кольцу, чтобы обеспечить разделение между лепестками и наружным кольцом. Затем продолжаю выбирать все эти поверхности и выдавливаю одновременно на величину, скажем, 0,15. Итак, есть начало этого медальона, и сейчас просто очень быстро добавим несколько деталей, прежде чем перейдем к следующей части. Выбираю эти верхние ребра центральной части. Иду в Bevel, уменьшаю фракции и добавляю еще несколько сегментов. Выбираю здесь поверхности лепестков. Когда делаете выбор таким образом, еще раз убедитесь, что не пропустили нужное или что не сделали лишнего выбора. Так происходит время от времени, и если обнаружите такое достаточно рано, сможете быстро исправить ошибку отменой. Теперь будем выдавливать еще раз. Назначу Offset 0,1. И как видите, я сделал ошибку в выборе здесь, поэтому нажму отмену и продолжу. Так вижу, что прежде чем запустил Extrude, сделал выбор этих нескольких лишних поверхностей. Пробую еще раз, снова смещение 0,1, хотя на самом деле лучше будет 0,05. И Local Translate Z назначу 0,05. И как видите, у каждого из этих цветочных лепестков есть вмятина в середине, так что выберу эти средние вершины и вдавлю средней кнопкой мышки. Опс, нужно удерживать Shift, а не Ctrl. Вдавливаю их внутрь, что начинает давать ту форму медальона, которая нам нужна. Можно добавить здесь дополнительные петли ребер, но мы сделаем это при детализации. Пока этого будет достаточно для начала, а сейчас хочу показать, как можно построить остальную часть этой боковой ножки. Иду к внешней петле ребер на форме медальона и собираюсь выдавить ребро вместо поверхности. Для этого буду использовать только thickness, толщину. Вернемся к боковому виду, и мне нужно сделать эту конкретную ширину размером, как на референсном изображении в этом месте. И как можете видеть, сейчас получаем такой ее габарит. Теперь хотим начать создавать ножку, и я не хочу заново повторять все это, в том числе медальон. Поэтому вот что собираюсь сделать. Захватить несколько ребер здесь и буду выдавливать только их. Опс, выбрал неправильное направление. Вот так будет правильно. Нам просто нужно, чтобы эта дополнительная геометрия началась и шла здесь. На этом этапе построения не обязательно должно быть идеальным. Просто экструдирую ребра, сплющиваю инструментом масштабирования таким образом и протягиваю вперед. Подготовлено клубом «Перевод всем». Посмотрим на это на виде сбоку, уточним и теперь готовы перейти к следующему этапу. Вращаю это ребро, сверяясь с формой ножки по референсу. Как-то так. Сейчас я не хочу достраивать все это здесь, поэтому вот что делаю. Дублирую эту фигуру Ctrl-D, перемещаю, и вы видите, что если начну вращать ее, это окажется повернуто не в том направлении, которое требуется.
Поэтому иду в Scale, и на самом деле нужно просто применить масштабирование -1, то есть по отрицательному зи. Как видите, получили нечто похожее на отражение. И если теперь поверну его, то видим, что получаем нужную ориентацию. Уточняю положение по подоснове, в том числе по направлению вниз. И последнее, что сделаем в этом видео, построим связь между этой верхней и этой нижней частями, чтобы получить здесь всю нужную геометрию. Для этого будем использовать инструмент, который уже рассматривали ранее, но еще не применяли – бридж, мост. Для этого выбираю обе эти части в объектном режиме, иду к Modeling Toolkit, Combine и объединяю их, чтобы Maya распознавала их далее как один объект. Затем перехожу к ребрам, выбираю эти ребра, которые были выдавлены на обеих этих объектах. Далее иду в бридж и видите, что он автоматически связывает их, но получаем совсем не ту форму, которая нужна. Так что нужно добавить одно подразделение. Таким образом, как видите, это добавляет петлю ребер посередине, но это все равно еще не та форма, которая нужна. Так что меняю здесь Curve Type, тип кривой от линейного, что дает прямую линию, до Blend, изгиба. И добавляю еще одно, нет, два подразделения. И сейчас это не та форма, которая нужна, но она уже дает геометрию, с которой можем приближаться к референсу. Таким образом, получаем базовый блокинг формы ножки, которая будет идти от основы здесь до ее верхушки. Итак, мы начали с самой сложной части, которой здесь определенно был медальон, затем экструдировали снова и снова, затем использовали инструмент бридж для соединения двух таких форм, созданных на основе этих довольно простых процессов. Нажимаю клавишу 3, чтобы сгладить объект, и получаем просто предварительный просмотр того, что имеем на данный момент. Такое начало моделирования богато украшенного деталями объекта, подобного этой ножке, может выглядеть довольно устрашающе, но обычно такие типы орнаментов создаются на основе отдельных, намного менее сложных повторяющихся форм, поэтому планируйте, как сначала построить детали орнамента, а затем размещайте их как кусочки пазла в более крупной форме, и это отличный способ решать подобные проблемы.